можете получить. Вы получите систему Тихтан. Но если у вас обрабатываются корпусные детали, и в принципе нет сложной обработки, то возможно это будет оптимальное решение. Может быть нет необходимости тратить большие деньги на сложную систему, в принципе, достаточно использовать. То же самое касается фрезерной, -фрезерной или фрезерной обработки. фрезерной. Но то, что касается раскроя листового материала, в принципе, у меня немного а, я могу немножко показать, но времени мало, поэтому я слова словах обещал расскажу. То есть система имеет в основе своей работы базу данных. В эту базу данных вносится информация о контуре деталей. Контуры деталей могут описываться как инструментами самого Тектрана, причем там есть инструменты, которые позволяют устроить ну, мастеры проектирования, да? то есть простой формы детали, прямоугольные, круглые, овальные детали можно описать просто функцией, если нужно, там, я импорта э, из других систем практически из любых, потому что поддерживается э, формат DX. большинство современных касс систем в этот формат импортируют геометрию. Э, э, после этого формируется задание на раскрой, э, может быть автоматически, то есть ну, выдается количество деталей, которые, которые нужно раскрыть, э, выбираются листы со склада, которые также ведется в самой системе, э, склад листов, которые есть в системе, может быть синхронизирован со складом листов, который у вас, ну, с, с той системой, которая у вас идет за учет. кроме этого, вы получаете, собственно, без этого программы программу на машину технического рейса. В процессе проектирования ну, самой раскладки да, детали на листе формируется деловой отход, который также находится в на базе данных и может быть в дальнейшем использован для раскладки деталей и для изготовления деталей на машину, машинах. Если у вас есть вопросы, Толщина материалов какие то можно закладывать? толщина материала ограничена не системой системы подготовки болячей программы, а вашей стороны. То есть вы просто задаете толщину материала, а какая она у вас <систем> абсолютно все От этого будет зависеть только режим обработки. Ну и поддерживается в вашем оборудовании такая толщина. В принципе, если вопросов нет, вот там есть в тех папках, которые я вам раздал, есть описание этой системы. Я собственно, хотел бы перейти непосредственно к демонстрации работы в Вот сегодня мы ну, наблюдали, как Павел Владимирович показывал, как корректируется такая деталь. назывался его пример из 2D в 3D. То да? есть вот мы получили запрещение. Отсюда мы имеем доступ к небольшим это У меня тут просто слотов не Так, непосредственно из инвентора мы имеем доступ к приложению Mastercam 9, которое позволяет импортировать прямо из инвентора модель Mastercam появляется диалоговое окно, которое, в котором описываются параметры переноса модели, то есть мы просим по насекучего создать кривые на грани кривотельной модели. Соглашаемся, допускается на стихах. К сожалению, у меня компьютер не самый новый. Это занимает некоторое время. На поле современных машин все-таки так происходит несколько быстрее. Ну, собственно, то, что я ее по поводу неотаркама, вот он тоже тут привел, вот здесь видно. Прямо вот отсюда вы имеете доступ к инструментам проектирования и обработки на станкарщику. То есть не то, что я его привел, он прямо вот Значит, такой вот интерфейс имеет мастер вот модель, которую мы импортировали сюда. Сейчас она показана как каркасная геометрия, сейчас мы можем закрасить. Вот она буквально, вот эта вот модель инвенторовская, открыта в мастер -кале. Ну, в первую очередь, так как Павел Владимирович особо не задавался вопросом, как деталь будет обрабатываться на станке, поэтому он не соблюдал никаких требований по расположению оси и начала координат модели. Поэтому технолог, который будет проектировать обработку, вынужден будет начать э, проектирование с указания начала центра обработки в любой точке. То есть здесь целый большой набор, который позволяет э, это реализовать. То есть мы сейчас выбрали инструмент, который позволяет по грани твердого тела определить э, начало э, координат. То есть в данном случае предлагается пять вариантов. Вот у нас первый вариант, второй, то есть эти поворачиваются оси координат. Ну, и положим третий вариант у нас устраивает. Мы принимаем его, спрашивается, как назвать его, и так, присваиваем ну, значение конструкторского и инструментального плана. То есть теперь у нас начало, начало обработки будет находиться в этом Когда у нас уже заданы параметры начальной точки, мы можем выбрать станок. То есть тут очевидно трехосевая фрезерная обработка. Станок выбран, сразу же появилось дерево проектирования. Настраиваем параметры заготовки. В качестве заготовки может быть использовано прямовольная заготовка, которая автоматически либо же вручную генерируется вокруг э, вашей детали, либо же цилиндрическая заготовка, это для токарной будет используется. Может быть указано твердое тело, если э, в данном случае у меня одна, ну, как бы одна твердая модель. да, если бы это была, грубо говоря, сборка, в которой бы включена была сама деталь и заготовка, по которой бы это была можно было бы просто с этой модели выбрать модель заготовки. Можно также указать внешний файл, который будет в дальнейшем являться заготовкой для выбора. В данном случае мы будем использовать травмовольную заготовую, которая постановила на вокруг всех твоих родительных линий. Вот у нас красное мини-мини показывало условно как себя заготовка. Сгенерирован она абсолютно автоматически. Ну, как бы инструментов для проектирования и обработки много, их очень на самом деле очень много, поверхностные, только осевые, высокоскоростные траектории, на да, осевые э, траектории обработки расширенные эти осевые траектории, ну, как бы штатных довольно много, двух, две оси возможностей. Рассмотрим как бы, то, что мы можем использовать в данном случае. Ну, во-первых, траектории, это не штатные траектории, которые есть практически наверное, далеко не во многих системах. Вот. выберем элемент, который нам обрабатывать, и появляется это угловое окно проектирования собственного траектории. Для каждой траектории, по сути, первая страничка одинаковая, потому что в первой страничке описываются параметры инструмента, а дальнейшие закладки уже специфические для каждой траектории. Ну, как бы любая траектория начинается с, проек... с выбора инструмента. Доступны целый ряд библиотек, которые можно использовать для проектирования обработки. Кроме этих библиотек вы можете создавать свои библиотеки, можете редактировать эти библиотеки, внося сюда параметры своего инструмента. Есть фильтры, которые позволяют быстро находить инструмент в зависимости от каких либо параметров. То есть от геометрии инструмента, от материала инструмента и так далее. мы ну, сейчас наберем концентрирующую зуб, диаметр 25 мм. В правой части окна указаны параметры обработки. Мы сейчас не будем над этим особо углубляться. То есть это каждый технология в зависимости от инструмента и обрабатывания материала задает параметры обработки. Просто мы переходим к окну проектирование уже не на самой территории. Указывается геометрия, то есть верх припуска можно устраивать, глубина может задаваться, то есть все параметры могут задаваться, как вручную писаться, как на задаваться, так как я показал, либо же как я показал на геометрии. Да? Кроме этого мы добавим еще перевес, чтобы выйти из материала. Зададим шаг по глубине, чтобы он не на всю глубину сразу инструмент опустился, потому что будет слишком большая, ну, большой большой инструмент, соответственно, их не будет То есть мы будем обрабатывать с шагом 10 мм по глубине без чистовых проходов. Зададим, что это черновая не чистовая обработка, соответственно, будет еще кроме шага по глубине, будет шаг плоскости и силы, который позволит постепенно снимать материал. Только зададим шаг 40 процентов диаметра согласимся с тем, что сейчас предложен винтовой вход в материал, то есть инструмент будет не просто вертикально врезаться в материал, а как бы врезаться по винтовой спирали. Только немножко изменим параметры этой самой спирали. Ну, собственно, на этом, наверное, все. Попросим коллектива отработать. сейчас если я прошу прощения. А, все. То есть это да, то, что я не правильно, я просто сейчас не задал, сейчас я задал.